Тема урока «Прекрасное в природе». Прочитайте, что было непонятно мальчику, почему. Укажите слова, которые обозначают один и тот же предмет. Ты был в зоопарке? Да, в воскресенье мы ходили в зоопарк. А бегемота ты видел? Да, но я не понял. На табличке написано гиппопотам. Синонимы могут отличаться друг от друга оттенками лексического значения и употреблением в речи. Например, существительное бегемот употребляется чаще всего в разговорной речи, а гиппопотам – в научной. Синонимы «большой» и «огромный» отличаются тем, что второе прилагательное имеет значение «очень большой». «Идти» и «шагать» различаются тем, что второй глагол имеет дополнительный оттенок значения «идти шагом». Синонимы помогают точно и ярко выразить свою мысль, а также избежать речевой ошибки, повторов слов. Синонимы – это слова одной части речи, различные по звучанию и написанию, но имеющие одинаковое или очень близкое значение. Они могут заменять друг друга по значению, то есть близкие по значению слова. Например, врач, доктор, лекарь, ребенок, малыш, малютка. Упражнение 102. Послушайте текст, о чем в нем говорится. Характеризуя осенний лист, скажем, что он желтый, то есть желтого цвета. Но можно сказать и иначе. Золотой, золотистый, янтарный. И каждый раз возникнут новые представления об осеннем листе. Золотой лист – это лист яркий, как золото. Золотистый лист чуть-чуть похожий на золото, но не яркий, нежный желтый лист. Янтарный – это тот же желтый цвет, но мокрый от дождя, росы, который в солнечных лучах светится, как янтарь. Работа в группах. Выпишите из текста синонимы прилагательные. Какой из данных прилагательных вы бы выбрали для описания осенней листвы? Составьте предложение с прилагательным «золотой», составьте предложение с прилагательным «золотистый». Упражнение 103. Из данного списка выберите группу близких по смыслу слов, существительных, прилагательных, глаголов. Первое. Разговор, беседа, письмо, переговоры. Второе. Интересный, увлекательный, скучный, занимательный. Третье. Говорить, беседовать, слушать, разговаривать, болтать. Лишние слова: письмо, скучный, слушать. Упражнение 104. Прочитайте отрывок из рассказа «Родник» Дощанова. Какую картину природы описал мальчик? Неподалеку от нашей юрты зеленеет лужайка. Посредине бьет родничок. Вода холодная, как лед. Пьешь, зубы ломит. И такая прозрачная, что поскребешь дно, не замутится. Вскипает родничок, бурлит, бьется из глубины, песчинками, камушками играет, забавляется. Хорошо сидеть у родника, глядеть на свое отражение. Какой я, оказывается, смешной, с оттопыренными ушами. Я коснулся поверхности воды, прислушался к шепоту молодого камыша. И спокойно, легче мне вдруг стало. Какой ты чистый, мой родничок, какой ты красивый и ласковый, мой ручеек. Бьет из родника вода, стекает по крутому яру во враг, обернувшись горной речкой. День и ночь шумит, бурлит, поэтому и назвали ее бурливой. Я встал на краю обрыва, прислушался к гулу. Мне слышится в нем то негромкая песня, которую поет мама, то глухое бормотание бабушки в предутренний час, когда она благословляет новый день. Работа в группах. Что слышится мальчику в гуле речки? Представьте себе картину, описанную мальчиком. Какие краски вы использовали бы для написания картины, если бы были художником? Какие синонимы можно подобрать к выделенным словам? Запишите их.
Упражнение 105. Исправьте речевую ошибку в тексте. Замените в каждом предложении одно из выделенных слов синонимом. После осеннего дождя листья на деревьях мокрые, мокрой становится земля. Солнце исчезает, исчезает и настроение у людей. Только по улицам весело бегут автобусы, бегут троллейбусы. Упражнение 106. Прочитайте и объясните, что сделал автор, чтобы одно и то же слово не повторялось в предложениях. Найдите эти сходные по смыслу слова. Однажды в чаще леса я увидел рысь. Грациозная кошка бесшумно и быстро вскарабкалась на дерево. Чтобы не было повтора, автор заменил слова на синонимы. Упражнение 107. Прочитайте стихотворение, найдите слова-синонимы и с помощью словаря определите разницу в их значении, расположите их с учетом усиления признака. Найдите олицетворение. Бураны, вьюги и метели, как много с ними канителей, как много шума, толкотни, как надоели мне они. Так проворчал мороз угрюмый, и речку лед сковал без шума. Деревья скрыла седина, и наступила тишина. Упражнение 108. Прочитайте сочинение ученика. Найдите речевую ошибку. Для того, чтобы устранить ее, используйте синонимы. Было хорошее летнее утро, и мы с братом отправились ловить рыбу. Нурлан знал хорошее место, которое было известно только взрослым. Мы расположились на берегу и закинули удочки. Клев был хороший. Когда мы вернулись домой, мама сказала: «Молодцы, уха будет хорошая». Настроение у нас после рыбалки тоже было хорошее. Речевая ошибка в том, что слово «хорошее» повторяется несколько раз. Надо заменить синонимами слова-помощники: неплохой, отличный, прекрасный, превосходный. Упражнение 109. Подберите к названиям животных подходящие по смыслу прилагательные синонимы. Охарактеризуйте устно каждое животное. Перечислите сказки, в которых встречаются эти животные. Трусливый, боязливый, хитрый, лукавый, жестокий, кровожадный, неверный, коварный, неуклюжий, неповоротливый. Укажите верные и неверные ответы. Синонимы – это слова одной и той же части речи, которые обозначают одно и то же, но могут отличаться друг от друга оттенками лексического значения. Верно. Синонимы помогают точно и ярко выразить свою мысль. Неверно. Синонимы – слова с противоположным значением. Неверно. Синонимы помогают избежать повтора в речи. Верно. Синонимы слова одинаковые по звучанию и написанию. Неверно. Упражнение 110. Составьте синквин к слову «родник».